Мої вітання глядачам телеканалу Рада в ефірі програма Власний погляд про законодавчі ініціативи та роботу в парламенті народного депутата Сергія Матвієнкова ми запитаємо в нашій студії. Мої вам вітання і власне розпочнемо з ваших вражень. Ви депутати 3, 4 та 5 скликань. Як вам робота нового парламенту? Ну, Но поки трудно говорити о роботі парламента, тому що э, вот політичні протистояння. борьба, политический накал, который есть. В общем-то, можно сказать, что идет притирка, если можно так выразиться. Рада практически в полном объеме, в полном масштабе работать еще не начинала. У нас действительно много проблем. Проблем политических, проблем экономических. Меня, допустим, как человека, который избирался по мажоритарному округу, больше, например, настораживают проблемы экономические. И э, люди их видят, люди их ощущают. Это все передается тем депутатам, которые избирались по мажоритарным округам. Естественно, ставились какие-то задачи, ставились какие-то наказы, их необходимо выполнять, их необходимо исполнять, и необходимо каким-то образом двигаться для того, чтобы решать те проблемы, которые сегодня назрели. Вот я действительно депутат ни одного созыва, вы знаете, я внимательно следил, не будучи депутатом предыдущего созыва, внимательно следил за работой Верховного Совета. Вы знаете, что я могу сказать? Вот в какой-то степени не хотелось бы сильно критиковать депутатов, это дело такое. Критиковать всегда, как говорят, легче, чем работать самим. Но тем не менее, в какой-то степени не прорабатывались законы и принимались не с, большой, не с большой глубокой проработкой. То есть не смотрели, как они будут работать непосредственно внизу, а какое влияние и следствие принятия этих или иных законодательных актов будет действовать непосредственно внизу. И как результат много очень проблем, которые возникают сегодня. Это касается и малого, среднего бизнеса, это касается и бюджетных сфер, и ряда других моментов. Например, вот если взять, к примеру, допустим, такие элементы, как ремонт, допустим, тех же бюджетных структур, ремонт лифта или ремонт поликлиники. Для того, чтобы провести ремонт лифта или ремонт поликлиники, нам необходимо провести согласование технической документации. То есть сложная процедура отремонтирования дозволенных документов? Много, много нормативных документов, которые родились и которые абсолютно всего на сегодняшний день не нужны. Многие вещи, которые сегодня затрудняют вообще инвестиционную деятельность, это мы в мелочи говорим, а если говорить в отношении крупной инвестиционной деятельности, попробуйте сегодня внедрить тот или иной инвестиционный проект. Начиная от согласования технических, технической документации, согласование проведения экспертиз, разрешение на начало строительства, контроль за проведением этого строительства и десятки-десятки вещей, которые сегодня для того, чтобы внедрить или модернизировать производство, даже при наличии денежных средств, они не дают возможности нормально, в хорошем темпе заниматься этими вещами. Как правило, и результат отсюда, вот эти все вещи, они, в общем-то, являются больше тормозом даже, чем стимулом в развитии, будем говорить так, экономики. Это одно направление. Якщо власне прогнозувати те, що відбувається дійсно політики більше ніж дійсних реальних вирішень проблемних моментів, і в тому числі економічних завдань, особливо напередодні економічної кризи, про яку нам говорять, що в 2013 році нам загрожує дійсно економічна криза, і як зреагує на це Україна, і навіть прийняття якихось ухвалення антикризових заходів, тому, тому ж, і бюджетних програм також потрібно було, б, так як для вашого регіону, наскільки важливо саме такі заходи на сьогодні і убезпечення регіону, який є промисло. Современным регионам в Украине від таких ризиків, которые можуть виникнути саме під час экономической кризи, Я бы тут выделил два аспекта. Первое, действительно, мир переживает очень серьезный кризис, и причем кризис этот касается не только Украины, это мировой кризис. И крупное промышленное государство, которое, в общем на которое мы равнялись, на сегодняшний день находится не в лучшем положении, в экономическом положении. И мы это ощущаем, и мы это на сегодняшний день видим. И поэтому мы должны брать это на вооружение и понимать, что происходит сегодня не только в стране, но и в мире. И здесь я бы выделил, как я уже говорил, два аспекта. Аспект первый ⁇ формирование бюджета. Вообще работа с бюджетом ⁇ это очень больная и важная тема, особенно для регионов. Вы знаете, уже давно, наверное, назрел механизм подхода изменения бюджетного кодекса. Мы много об этом говорили в предыдущих периодах. Механизм формирования бюджета снизу вверх. Ну давайте вот возьмем, допустим, мой округ конкретно город Мариуполь, да? крупный промышленный центр, два крупнейших металлургических предприятия, машиностроительный комплекс. Ну, это город, который в, в общем-то является пополнителем бюджета, бюджета, бюджета формирующим. Но тем не менее на сегодняшний день система построена таким образом, что все эти города являются на сегодняшний день дотационные. Они все ходят с протянутой рукой. Когда мы смотрим, как заполняются те или иные статьи, вот, допустим, взять ту же, допустим, то же образование. В бюджете на ремонт школ выделено 2 миллиона гривен. Что такое для такого города 2 миллиона гривен? Потребность города где-то порядка 55-60 миллионов. Сегодня где-то 29 миллионов городу не хватает для того, чтобы решить все проблемы медицины, то есть, где-то порядка 29 миллионов недофинансировано по медицине. И ряд других моментов. Я мог бы говорить на эту тему очень много. Тем более, что уровень заболеваемости, как правило, в таких городах гораздо выше, чем в среднем по Украине. Вот, допустим, по тем же опухолям у нас где-то процентов ну, на 12-13, на а то и на 15 процентов выше, чем в среднем даже по области, не говоря уже по Украине. То есть, вот такие крупные промышленные центры, да и любой центр, он должен понимать и знать, каким образом формируется его бюджет он должен быть заинтересован в том, чтобы он наращивал объемы производства. Сегодня, к сожалению, получается ну, довольно интересная картина. То есть промышленные объекты, промышленные города, которые наращивают объемы производства, они оказываются ну, если не в более худшем, то во всяком случае в одинаковом положении с теми городами, которые являются дотационными в прямом в понимании этого смысла слова, и те, которые не развивают и не стремятся развивать. То есть, виродництва тянет за собой и сбившение видрахований до центрального Абсолютно бюджета. верно, абсолютно верно. И тут следует подойти к этому вопросу очень серьезно и э, очень внимательно посмотреть. Сергей Анатольевич, вы сказали ключевую фразу. Действительно, уже несколько скликань мова идет про то, чтобы внести изменения в бюджетного кодекс и, и запровадить формирование бюджета, с самого начала формирования Саме снизу до горы. Что это за схема и чему до сих пор только говорять, говорят, а не переходят самое до такого не незручно управлять, или действительно планировать за таким принципом. Действительно, во-первых, это очень сложный вопрос и вопрос очень непростой. Он требует не только изменения в самом бюджетном кодексе, он требует изменения в ряде нормативных актов законодательных. И это очень серьезная и длительная, кропотливая проработка. И поэтому эту работу когда-то все равно придется начинать. Я думаю, что рано или поздно мы с этой конфликтной ситуации столкнемся, рано или поздно мы к ней подойдем. Я думаю, что мы все равно начнем эту работу. А сейчас, вам, я знаю, что у многих депутатов в их предвыборных программах была поставлена именно эта задача. И я думаю, многие депутаты-мажоритарщики в этом созыве уже начнут движение, непосредственно перейдут от слов к делу, с тем, чтобы выносить конкретные изменения в бюджетный кодекс. Не мож... Э, чи не бачите вы вот такой шлях развязания этой проблемы, например, параллельно разглядать бюджетную реформу с административной реформой, для того, чтобы с э, одного боку закрепить полноварность, это тоже важно и тоже можно делать параллельно. Но здесь, как бы, я бы сказал, что здесь, как бы, есть вторая составляющая вот той проблемы, о которой мы с вами говорим. Наверное, все-таки делить и отнимать легче тогда, когда есть что делить и отнимать. Нам необходимо создать механизм пополнения доходной части бюджета. Это тоже очень важно. То есть нам в этих условиях в первую очередь необходимо создать законодательную базу для развития базовых отраслей экономики. Это тоже очень важно на сегодняшний день. Особенно в этот период. Мы понимаем прекрасно, что мир переживает кризис, и страна переживает кризис. Максимум рост ВВП, если он будет в 2013 году, он составит ну, максимум 2%, а может быть 3%. Не более того. И сегодня такие базовые отрасли, я, допустим, коснусь металлургии, допустим, как металлургия, машиностроение и так далее, и так далее это те отрасли, которые являются бюджетообразующими. Вот, например, та же металлургия. Это 40-45% внутреннего валового продукта. Это 20%, вернее, 20%, прошу прощения. Это 40-45% поступления в, э, валюты в государство. Эти отрасли, на которых, Але в общем-то... Но экспортные потужности падают, особенно в часом, на кризисные проявы. Абсолютно верно. Нужно понимать, что и на рынках нашим экспортерам приходится весьма не сладко. Если вы вспомните, нас тогда довольно сильно критиковали, когда мы приняли закон об эксперименте в горнометаллургическом комплексе. И нам говорили, что вы как бы тянете металлурги на себя одеяло. Но мы тогда объясняли, не в цель тянуть на себя одеяло, а цель дать приоритеты для базовых отраслей экономики, чтобы они как локомотив за собой потянули и судостроение, и ремонтников, и рударей, и коксохимиков, и так далее, и так далее. И вот базовые отрасли, я не веду сейчас речь именно о металлургии. Речь идет и о машиностроении, речь идет о химии, и так далее, и так далее. То есть нам... Мы в последнее время очень много говорим о малом-среднем бизнесе. Это нормальный подход, это нормальное явление. Но мы должны понимать еще Для одну вещь. Для среднего класса. Совершенно верно. Но мы должны понимать еще одну вещь, что в плане формирования и пополнения бюджета базовые отрасли навряд ли кто-то заменит на сегодняшний день. Как бы там ни говорили, и что бы мы сегодня ни говорили, задача, которая ставится в малом и среднем бизнесе, это создать систему производства в этих отраслях. Сегодня, к сожалению, малый и средний бизнес – это на 95% перепродажа, к сожалению, импорта. Это мелкие магазины, мелкие кафе, и либо перепродажа импортной продукции. Производства, товара как такового практически нет. А очень хотелось, чтобы и в плане того, когда начнется реструктуризация в базовых отраслях экономики, чтобы малый бизнес мог подхватить высвобождающиеся тех людей, которые будут высвобождаться в результате Та роботи і мог дати робочі міста, якщо говорити дійсно за базові галузі української економіки і за те, що на них слід робити саме ставки в Україні. Працює безліч, ну я так навіть можу сказати, безліч державних програм цільових. І чому власне саме завдяки їм ці галузі не вижив. Ну, навпаки, вони виживають, вони не можуть розвиватися. Чи програми неефективні, не написані за тим алгоритмом, за яким мають розвиватися галузі, чи власне вони просто не працюють ці програми? Ви знаєте, коли от, в п'ятому созиві я був головою Комітету промислової політики, да? ми тоді задали це проаналізувати роботу програм, комплексних господарських програм розвитку економіки. Мы тогда задали с целью посмотреть, какие программы на сегодняшний день действуют, как они действуют, как они сбалансированы и какой результат от их эффективности. Мы тогда, в общем-то, в какой-то степени пришли к однозначному выводу, что они давно требуют пересмотра, требуют серьезного анализа подхода и, ну, будем говорить так, комплексного изменения. То есть там Более 120-130 программ, которые действуют на сегодняшний день. К сожалению, по большинству из них, кроме отчетов о выполненной работе, работе и каких-то смет по выплате там, так сказать, еще какой-то заработной платы, будем говорить так, тех людей, которые следят за, мониторят эти программы, к сожалению, мы на сегодняшний день больше ничего не видим. Нам действительно нужна комплексная программа выхода, по большому счету, государства выхода из кризисной ситуации, которая есть на сегодняшний день. Нам нужны комплексные программы развития базовых отраслей, причем их должно быть не более 5-7 программ, чтобы это действительно было подконтрольно государству, чтобы это действительно было под системой надзора, и чтобы это действительно видели мы эффект от. Роботи цих одночасно це і не будуть розпорушуватись державні кошти. абсолютно вірно Сергій Анатолію повертаючись до питання бюджету. Як ви вважаєте, який відсоток все таки має залишатися на місцях, тобто в державних бюджетах, не зважаючи на місцеві податки і збори, які там залишаються цей мізер буквально копійчані відрахунки, залишаються на місцях? І якщо говорити про екологічний збір, це досить важливий, особливо для вашого промислового регіону збір. Як він на сьогодні виконується, як він на сьогодні працює? Я бы начал с последнего. Вот, то, что, о чем вот вы сказали, сейчас затронули, действительно, это очень больная и очень жизненно важная тема. Такие крупные индустриальные центры – это, в общем-то, угроза жизни тех жителей, которые живут в этих регионах. К сожалению, существующая система на сегодняшний день, та, которая существует, она не стимулирует промышленные предприятия, она не стимулирует регионы для того, чтобы можно было каким-то образом менять что-то в лучшую сторону. То есть, что происходит реально? Вот возьмем, к примеру, наш город, да? Комбинат Ильича платит взносы, комбинат Азовсталь платит взносы, комбинат Азовмаш платит взносы за загрязнение окружающей среды. Ильича это миллионов сорок, Азовсталь где-то миллионов тридцать по году, ну, Азовмаш где-то миллионов 5-7, не знаю. Куда идут эти деньги? Первоначально централизованные источники, с централизованного источника пошло распределение в соответствии с той методикой, которая есть на сегодняшний день. Вы знаете, Они мало что... Бы на месте? Абсолютно верно. Не просто, не просто не должны... Многие спекулируют тем, что эти деньги должны оставаться в распоряжении промышленных предприятий. Нет, не так мы ставим вопрос. И не об этом мы ставим вопрос. Сегодня получается парадоксальная ситуация. Чем мы больше дымим, тем мы больше платим. Чем мы больше платим, тем выгоднее тому, кто эти деньги делит. Эти деньги абсолютно не попадают, будем говорить так, на эти регионы и не компенсируют те потери, которые по здоровью и так далее. И так далее. Мы предлагаем, давайте вернемся первоначально к источнику. Есть источник загрязнения. Разрабатываем комплексную программу уменьшения выбросов конкретно, на конкретном объекте. Защищаем эту комплексную программу в Министерстве экологии, в Верховном Совете, в местных органах власти. Получаем одобрение, получаем добро на проведение этой программы. Тогда 50% за счет собственника или этого предприятия, 50% за счет тех средств которые вносятся в централизованный источник. Но тогда, через, через течение года или два, мы получаем конкретные цифры уменьшения выбросов, которых мы должны достичь. Если мы этого не достигаем, собственник несет ответственность, он говорит, почему? То, то ли он деньги не туда вложил, а контроль должен быть и система, контроля за использованием этих средств должна быть и так далее. То есть но мы приходим к конкретной системе, которая позволяет уменьшать конкретные выбросы на конкретных источниках. И по цели этой ответственности. Совершенно верно. А то, что происходит сегодня, это просто перераспределение средств. Мы неоднократно подходили к этой теме. Нас пытаются обвинить, что мы хотим, так сказать, бюджетное средство использовать для, ну, в регионе, грубо говоря так. Да, мы хотим, но мы хотим на конкретные объекты, на уменьшение выбросов, конкретных выбросов, которые есть на сегодняшний день. И мы это не скрываем, мы об этом говорим. Как формировать бюджет? Сколько оставлять на, промы... на... на, месяц, на местах? Я не могу сейчас назвать конкретную цифру, я не могу сейчас сказать, что это должно быть там 10, 15, 20 процентов. Сама методика должна быть таким образом определена, что если, если данный регион зарабатывает определенное количество средств, то он должен в первую очередь формировать свою затратную часть, необходимую затратную часть, а решту, будем говорить так, передавать централизованные источники, в централизованный бюджет. При этом стимуля, стимулирование к тому, чтобы наращивать объемы производства, увеличивать объемы Виплат бюджету тобто, центральну бюджету тільки лишки, які не потрібні для розвитку регіону. Абсолютно дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Це були плани на роботу в парламенті народного депутата Сергія Матвіянкова. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.